За окном хоть дождь идет, ветер завывает, пусть в душе будет тепло, грусть пусть отступает. Небо в серых облаках пусть нас не пугает, сердце огонек тепла пусть всех согревает. Осень — грустная пора, ноябрь у порога, а до марта, до весны дальняя дорога. Но пройдет сезон дождей, и зима наступит, белым снегом все укроет, осень место ей уступит. Так заложено природой, цикл вновь повторяется, а тепло души и сердца пусть не растеряется.